обидно, что не называют сепаратистами нас. Мне очень обидно. Ну, это. не, ну, женщина, Даже... вы себя унижайте. Мы же террористы, мы не сепаратисты. Кто? Мы, мы же террористы, мы не сепаратисты. Уже просто мы... не нужно повторить. что, марли, Следующий что не за... маньяки. Следующий какой ход? Маньяки какие-нибудь? это эти Путин захватчик, мы а эти самые а сепаратисты. Если, если а, кто запомнил запомнил а, а кто а они? Я не, а кто они? Я не знаю. А они герои. герои. Они герои. Они герои. А мы а плохие. А мы они герои. Вот именно. именно. У них май... О, у, у, у нас не такой Майдан был. Нам что, тоже жечь вот это все, да? И биться, драться, снова вас... Сами перестреляли с крыши. На этого хотят. Интервью повезут к себе, и там все по-другому сделают. Да, могут, это все. А, это Нашли кому довериться иностранцев Мы только должны России доверять, больше никому. Нашу? Мои там в Курске у меня там все родственники, а я буду каким-то иностранцам доверять. Где она же А именно незаконные вооруженные формирования должны разоружиться. Все лица, законно захватившие административные здания, должны покинуть их. Вопросы звучали следующим образом. Не считаете ли вы, что Россия предала вас? Привет, как привет. скоро вы собираетесь отсюда уйти? Это довольно-таки провокационные вопросы были в сторону наших правителей, наших лидеров, народных лидеров. На что Денис Денис Пушилин ответил, что никаких причин паниковать, а тем более сдавать свои позиции в связи с этим заявлением Лаврова у Донецкой Народной Республики нет. Нужно ли бы Он заметил, также у журналистов, что не нужно вырывать из контекста слова. Речь идет обо всех зданиях, захваченных за последние несколько месяцев. А во всех вооруженных формированиях, незаконно действующих на территории всей страны, Украины, мы абсолютно согласны с данной позицией, говорит Денис Пушилин. Но согласен ли с ней Киев? Это большой вопрос. Фактически своим заявлением Лавров вернул ситуацию к исходной точке 21 февраля 2014 года. Когда при поручительстве министров иностранных дел трех стран, тогдашние позиционеры и ныне, нынешние, именующие себя властью, не выполнили ни одно из требований, хотя подписали ряд обязательств. Кроме того, Лавров настаивал на проведении конституционной реформы, учитывающей наши интересы Юго-Востока и Донбасса. Мы не намерены сдавать своих позиций и прекращать работу по подготовке к референдуму, который планируется провести совместно с Луганской и Харьковскими областями. Еще люди, прошла информация о том, что некоторые негодяи распространяют в домах. Почтовых ящиках информация о том, что Донецкая Народная Республика вводит талоны на питание. Это все ложь и провокация. И я попрошу сознательных граждан проявить свой долг, фотографировать эти личности или задерживать их. И служба безопасности Донецкой Народной Республики будет выяснять, кто задерживает за этим стоит и сколько кому за это платят спасибо